В предыдущих уроках, добавляя музыку, мы позволили DaVinci Resolve автоматически создать новую дорожку. Теперь же мы вручную создадим новые дорожки, выбирая, куда они будут добавлены по отношению к уже имеющимся на таймлайне дорожкам. Кликом правой клавиши мыши в любом месте заголовков дорожек таймлайна во всплывающем меню выбираем Add Tracks – добавить треки. В появившемся диалоговом окне изменяем количество видеодорожек на 0, а количество аудиодорожек на 2. Убедимся, что для новых аудиодорожек значение Insert Position, позиция вставки, указано как Below Audio 1, то есть ниже Audio 1, а для Track Type, то есть тип дорожки, оставляем значение стерео. Нажимаем кнопку Add Tracks «Добавить дорожки». Дополнительные аудиодорожки были добавлены согласно тому, как мы указали во всплывающем меню. В зависимости от разрешения экрана монитора может понадобиться изменение размеров таймлайна, чтобы видеть как можно больше дорожек. Сначала наводим курсор на разделитель дорожек между видео и аудиодорожками. Когда он превратится в символ изменения размера, кликаем на левую клавишу мыши и перетаскиваем вверх, чтобы увидеть больше аудиодорожек. Возможно, также дополнительно понадобится отрегулировать высоту дорожек аудио и видео, чтобы увидеть все 5 дорожек вместе. Кликаем на значок меню параметров просмотра таймлайна. Для изменения высоты дорожек используем ползунки высоты дорожки, отдельно для аудио и отдельно для видео. Совместно с разделителями дорожек для каждой из дорожек можно создать удобный для монтажа вид таймлайна. Как только убедимся, что видим все дорожки таймлайна, нажимаем кнопку Full Extend Zoom и удостоверяемся, что видим весь таймлайн. Прежде чем приступить к редактированию аудиоклипов в этих новых дорожках, полезно дать им соответствующие названия. В заголовках дорожек в левой части таймлайна нажимаем на название Audio 1, чтобы выделить его, и вводим диалог, чтобы переименовать дорожку. Повторяем то же самое для Audio 2, переименовывая ее в VO, что означает Voice Over или закадровый голос. Третью дорожку называем SFX, что является сокращением от Sound Effects – звуковые эффекты. Ну и по понятным причинам четвертую дорожку назовем Music. Теперь мы готовы добавить новые аудиоклипы на соответствующие дорожки. Редактирование аудиоклипов в таймлайне не сильно отличается от редактирования видеоклипов, поэтому вначале мы будем использовать знакомые приемы. В медиапуле нажмем на стрелку раскрытия бина Audio Clips и выберем бин VO. Откроем первый файл HFVO1 в экране исходника и проиграем его. In the age of airplanes, we've become explorers once again. Установим точку входа в самом начале файла перед фразой диктора «In the age of airplanes», а точку выхода в конце файла после его слов «once again». In the age of airplanes, we've become explorers once again. Мы добавим этот первый трек с закадровым текстом с помощью перетаскивания. Снэппинг полезен для быстрого выравнивания клипов на таймлайне. Его можно быстро включить и выключить с помощью кнопки на таймлайне, либо нажав N на клавиатуре. Перетаскиваем аудиоклип из экрана исходника на таймлайн между первыми двумя клипами на звуковой дорожке диалог, но ставим его на дорожку VO. Редактирование с помощью перетаскивания работает хорошо до определенного момента, но гораздо эффективнее использовать функции редактирования, с которыми мы уже знакомы. Нажмем клавишу N, чтобы снова включить снэппинг для таймлайна, и поставим курсор воспроизведения на начало клипа Кения. Если вы предпочитаете работать с выключенным режимом снэппинг, то можно использовать кнопки перехода к точке редактирования, расположенные под экраном таймлайна. Из бина VO в медиапуле откроем в экране исходника клип HFVO2 и прослушаем его. For the moment, leave behind everything you know about airplanes. Anything you've heard about their history. Every conclusion you've drawn from your own experience. And prepare to see them again. For the first time. Это фрагмент закадрового голоса из оригинального фильма, который мы будем использовать для трейлера. В экране исходника поставим точки входа и выхода на фразе диктора «Leave behind everything you know about airplanes». For the moment, leave behind everything you know about airplanes. Поскольку мы хотим, чтобы этот трек редактировался на дорожке с названием VO, то нам необходимо поменять выбор назначения на эту дорожку. В элементах управления дорожками на таймлайне нажмем на надпись A2. Она обведется красным прямоугольником и изменит надпись на A1. Это означает, что вставка будет производиться на эту дорожку.
Перетащим клип из экрана исходника в экран таймлайна, выбрав при этом во всплывающем меню опцию Overwrite, либо можно нажать кнопку Overwrite Clip на таймлайне. Клип вставился на дорожку, которую мы выбрали, начиная с позиции курсора воспроизведения. В экране исходника установим точки входа и выхода на последней строке закадрового текста, где диктор говорит «And prepare to see them again for the first time». Anything you've heard about their history. Every conclusion you've drawn from your own experience. And prepare to see them again for the first time. Нажмем кнопку Overwrite Clip на панели инструментов или же просто можно нажать F10, а затем воспроизведем этот участок таймлайна с новым отрезком закадрового голоса. For the moment, leave behind everything you know about airplanes and prepare to see them again for the first time. Добавив закадровый голос, мы переключаемся на вставку звуковых эффектов, которые помогут оживить кадры перебивок. В элементах управления дорожками выберем трек А3. Он поместится в красный прямоугольник. Теперь вставка клипов будет происходить на дорожку со спецэффектами. На таймлайне выберем второй клип 02А380 такси и в меню Mark выберем Mark Selection, либо нажмем сочетание клавиш Shift-A. На таймлайне около выбранного клипа появились точки входа и выхода, отмечающие, где будет начинаться и заканчиваться редактируемый клип. Если сделаем на выбранном клипе Ctrl и клик мышью, то увидим подсвеченную длительность клипа на таймлайне. В медиапуле выберем Bin Sound Effects и откроем клип SFX 01 Jet Taxi в экране исходника и нажмем кнопку Go to the first frame, перейти к первому кадру, или же нажмем стрелку вверх. В экране исходника вводим плюс 100, нажимаем Enter и затем нажимаем клавишу I. Мы добавили точку входа, которая находится в 1 секунде от начала файла. Нажимаем кнопку Overwrite Clip на панели инструментов таймлайна, либо нажимаем F10. Клип перезаписался на нужную дорожку в таймлайне и между нужными точками входа и выхода. При редактировании методом перетаскивания клипа не будут учитываться точки входа и выхода на таймлайне. Учитывается только длительность, отмеченная точками входа и выхода в экране исходника. Это одно из главных преимуществ отказа от использования редактирования перетаскиванием клипа, особенно если вы знаете, где должен находиться клип на таймлайне. Мы продолжим использовать этот прием в редактировании следующих звуковых эффектов. Выберем клип 04 South Pole в таймлайне и нажмем Shift-A, чтобы отметить выделение. Из бина Sound Effects откроем в экране исходника файл SFX02 Prop. Установим точку входа где-нибудь посередине этого клипа. Выполним Overwrite Clip. Выберем клип 08 Aerial Alaska и нажмем Shift-A. Из бина Sound Effects откроем в экране исходника файл SFX03 Distant Prop. Поставим точку входа в том месте, как звук успокоится и станет более похожим на гул. Визуально это можно определить по форме аудиоклипа в экране исходника, после большой волны в начале клипа. Выполним Overwrite Clip. Выберем клип Kenya на таймлайне и нажмем Shift-A. Из бина Sound Effects откроем в экране исходника файл SFX04 Light Wind. Прослушаем клип и поставим точку входа там, где нам кажется должен начинаться этот клип. Выполним Overwrite Clip. Теперь видно, насколько эффективно можно размещать различные фрагменты клипа на конкретные дорожки таймлайна с привязкой к длительности других клипов. Однако у нас есть еще кадры, которым необходимы звуковые эффекты, но для них мы будем использовать несколько иные приемы.